Всем привет! Сегодня у нас на обзоре мотоцикл Honda CRM 250 первой модели. В этом видео мы разберем его технические, так скажем, моменты, технические характеристики, технические особенности. Также в нем прокатимся. Но в первую очередь это видео будет именно тест-драйва мотоцикла по бездорожью и по дорогам общего пользования. То есть я лично на нем прокачусь и расскажу свои ощущения. Погнали! Сейчас мы на нем посидим. Ну вот мои параметры люди часто спрашивают, я сразу скажу. Рост 187 сантиметров и вес чуть больше 100 килограмм. Каждый раз и в каждом видео практически это говорю, уже можно было наизусть на самом деле выучить. Вот. Я сажусь на Honda CRM 250 со стандартными настройками подвески. То есть такая, как она идет с завода. И я, можно сказать, вот еле касаюсь носками ног. Да, но в то же время, когда я полностью свой вес переношу на сидушку, на заднюю, так скажем, колесо, я уже могу спокойно касаться. То есть, чем мне нравится Honda CRM, тем, что она по подвеске, ну, чуть ближе к кроссу, то есть, как Hard Enduro, то есть, те же самые VR-ки, вот. Сам я лично катаюсь на кроссе, поэтому мне вот такая техника на самом деле всегда была по душе. То есть посадка здесь идет как прямая, так и с немножко согнутыми коленями, в зависимости от вашего положения тела, входите ли в поворот, да, там. Я не думаю, конечно, что на них кто-то гоняет по кроссовым трекам, да, это же эндуро для бездорожья в первую очередь, но все равно. То есть ездить можно что так, что стоя. То есть по факту это мотоцикл именно для дорог общего пользования, поэтому все для этого сделано. То есть есть маслонасос, вы заливаете чистый бензин в бак. Газ не такой резкий, как на кроссовой CR-ке, то есть либо открыл, закрыл. Тут есть еще промежуточные положения. Вот. И в то же время мотоцикл оборудован только кикстартером, то есть у него нет электростартера, как на некоторых двухтактных мотоциклах, типа Yamaha DT230 Lanza. Вот. Но в то же время этот кикстартер не такой жесткий, это обычный металлический кикстартер, заводится хорошо, то есть сейчас у меня ключ выключен. Ну, то есть, несмотря на то, что тут полная компрессия, он, ну, проворачивать его нет каких-то, так скажем, усилий сверх меры, так прыгая, и в обратку он вам по ноге не даст, как это бывает на кроссовой технике. Ну что ж, я предлагаю на нем прогнать. Я попробую на нем прокатиться по дорогам общественного пользования, по небольшой грунтовке. Потом приеду и опишу свои ощущения. Но на самом деле у меня уже была такая техника, мы делали обзор на подобные мотоциклы, поэтому я, конечно, прекрасно все знаю, но мне хочется, так скажем, поделиться этими знаниями с вами. Погнали! Ну да, едет, конечно, CRM-ка. А все деньги. По мощности схожий мотоцикл на обзоре. Это была Yamaha VR400. Ребят, ну, конечно, в двух словах, последний раз, когда я снимал обзор на подобной мощности мотоцикл, это был Yamaha VR400, то есть он валит на одном уровне, если даже этот на клапане не едет бодрее. Поэтому, на самом деле, ну, я очень рад, так скажем, что прокатился на нем. По мощности это очень мощный мотоцикл на первой, второй передаче. На третьей ему уже тяжелее становится, четвертая, так понятно. То есть получилось прокатиться как по бездорожью, так и по асфальту. Комфортно я чувствовал себя и там, и там. Но в этом и есть смысл, в этом и есть задумка этого мотоцикла. То есть на нем и нужно ездить по бездорожью, вперемешку с городским циклом. Мне сейчас уже хочется, знаете, чего-то более
легкого. Ну как легкого? В то же время эта легкость достигается за счет там 10-20 килограмм. То есть это 90 годов мотоцикл, едет он, конечно, прям зашибись. У меня другого слова нет, я очень доволен. И на колесо он поднимает, на второй передаче вообще легко. И на третьей поднимает на клапане, вот. При этом вам не нужно париться о том, как вам смешать смесь, как вам подготовить топливно-масляную смесь. Просто заливайте чистый бензин на любой заправке и вперед. Ну, ребят, я надеюсь, вам понравился мой обзор. Это чисто мои сугубо ощущения, как бы, если найдутся много любителей, которых перевернуть все с ног на голову. Может, кому-то он не понравится, такой мотоцикл. Мне он очень нравится, этот Honda CRM 250. Мне, в принципе, вся линейка CRM 250 нравится. К сожалению, их все меньше и меньше остается в Японии. Если у кого-то остались какие-то вопросы по данному мотоциклу, либо по данной модели, задавайте их в комментариях. Я всегда рад обратной связи. Что ж, до новых встреч!